Уже километр ушли, Василек все не отстает. Это вообще незнакомое место для него. По крайней мере, я так думаю. Может быть, он и знает эти места. Потому что он... Но мы здесь с ним ни разу не гуляли вдвоем. Вот он идет по своей дороге, куда он знает. Вась, мне не в ту сторону, Василек. Иди домой. Тут собак куча гуляет. Иди, я пошел по делам, Василек. Если он не пойдет, значит, он точно эту дорогу не знает. Он сворачивает на свою, которая знакома ему. Все, иди, Василек, гуляй, ладно. Проводил меня почти километр с лишним от дома.